Я видел множество людей. Дождливых, призрачных, туманных, носящих под плащом сквозняк, что воет в застаревших ранах. С глазами серыми, как сталь, и опустевшими, как Припять, чью боль годами можно пить, но никогда до дна не выпить. Я видел множество людей. Янтарных, солнечных, искристых, пропитанных морской волной, что украшает пеной пристань. С душой, распахнутой для всех, как то окно, что жаждет утра, что как дитя глядит на мир, но зрят по-стариковски мудро. Я видел множество людей пронзительных, морозных, белых, как будто сам старик Февраль пришел в ночи к их колыбели. Забрал горячие сердца и влил бесчувственность в их вены, чтоб получилось как стекло прозрачное, но не откровенное. Я видел множество людей, и в каждом билось время года. В одной груди таился штиль, в другой гневилась непогода. Мы все немного зеркала, шкатулки для небесной пыли. Осталось только разобрать, какой же цвет у наших крыльев? Стихотворение Дикона.